Так, вот мой лайфхак для малышей, чтобы они не залазили в эти решетки. Сначала хотела манеж сделать, купить, но потом передумала. Потому что там будут зацепляться коготочки у них за вот эту вот сеточку. Поэтому тоже не вариант. Луночка спит. Сейчас пойду делать дела, посажу. Вчера купила крыжовник. Ну все, мы готовы. Мы готовы. Но, кстати, это место облюбовала Афина. Почему-то она думает, что это ее домик.